добрый день. Давно не выходила на связь. Сегодня на самом деле очень знаменательный день. Сегодня 8 февраля. И это означает, что ровно 6 месяцев назад, ровно полгода назад, я приняла в своей жизни очень правильное, нужное и классное решение, которое спасает меня, спасает мою жизнь, спасает мои взаимоотношения и, в общем, творит чудеса. Я приняла решение больше не употреблять алкоголь и не употреблять сигареты, то есть не пить и не курить. Так что алкашка-куряшка, вот, с вами на связи. Новый год прошел у нас тихо, мирно, без алкоголя. Единственное, что мы себе позволили, это пепси-колу. Вот. Ну и были в таком сонном состоянии. И за эти полгода столько всего изменилось. И, конечно же, я похудела еще больше. Единственный недостаток и минус сыроедения заключается в том, что зимой очень холодно. Вот реально. Я мерзну вот просто не по-детски. Поэтому я иногда пью чай, причем с сахаром. И меня это хоть как-то согревает, греет.